Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами поделимся актуальной информацией на 29 октября. Поговорим о народных приметах на этот день, поговорим о празднике, а также уделим внимание тому, что можно, что нельзя делать в этот день, 29 октября. А также уделим внимание лунному календарю на этот день. Поэтому обязательно просмотрите это видео с начала до конца. Также, друзья, обязательно напишите в комментариях то, что вы думаете по этому поводу. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно заходите каждый день на наш канал. У нас на канале выходят каждый день интересные, важные и новые видео. Также подписывайтесь и, друзья, поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените. Пусть они также знают об этой важной и ценной информации. Итак, друзья, у нас народные приметы на 29 октября. Сегодня, 29 октября, по народному календарю Лонгин-Вратник или Лонгин-Сотник. А вот согласно церковному календарю, верующий в этот день вспоминает мученика Лонгина Сотника Каппадокийского. В народе, по традиции календаря народного, 29 октября отмечают праздник, который получил название «Вратник», поскольку сегодня у ворот проводили разные ритуалы и изготавливали обереги. Существовало даже поверье в народе, что лонгин может избавить вас от всяких глазных болячек, начиная от бельма на глазу и заканчивая конъюнктивитом. Поэтому сегодня все страдающие от болезни глаз молились этому святому, чтобы он поскорее излечил болезни. Также верили в народе, что святой Лонгин также может и защитить ваш дом от нечисти, стоя у ворот. Ведь ворота – это одно из самых опасных мест. Через них обычно темные силы и попадают в наш дом. Святой же, постоянно начеку, находясь между добром и злом, он оберегает людей. Поэтому и было принято размещать над вратами икону с его изображением, а также сретенскую свечку. Кроме этого, часто наши предки в щели забора втыкали зубья бороны, кусочек косы или любые другие острые предметы из металла. А также у ворот высаживали колючие растения, такие как ежевику, малину, терновник, иногда можжевельник, шиповник или даже боярышник. По традиции народного календаря 29 октября крестьяне вынимали из сундуков свою теплую одежду для того, чтобы вынести ее на мороз. Верили в одну примету, что если сегодня на вещи попадет солнечный свет, а он сегодня, солнечный свет, обладал целебной силой, то они будут все холода служить верой и правдой, согревая даже в лютые морозы. Охотники сегодня выезжали на промысел, предварительно читая специальные слова и проводя определенные обряды. Только тогда охота, считалось, будет успешной. Пожилые члены семьи в день Лонгина-Вратника первыми выходили из калитки, чтобы нечисть подумала, что в доме живут только старики, от которых много силы не возьмешь, и шла куда подальше. Также 29 октября у ворот проводили ритуалы, обряды, делали обереги на счастье в доме, читая при этом определенные магические слова. А вот люди, рожденные в этот день, 29 октября, достаточно властные, решительные и непоколебимые люди. Они всегда найдут пути решения любой проблемы, и их камень – агат. Итак, что же нельзя делать в день Лонгина-Вратника? Сегодня старинная народная примета говорит о том, что в этот день нельзя молодым членам семьи первыми выходить из дома.
Согласно народному поверью, сегодня это должны сделать старики, и тогда нечистая сила подумает, что тут живут только пожилые люди, у которых много сил не заберешь, и пойдут себе дальше. 29 октября молодым девушкам нельзя было гадать на любовь, иначе потом она к нарушившей запрет 3 года просто не придет. Зато в день Лангина-Вратника разрешалось привораживать парней с помощью крови. И для этого девушка должна была пойти к дому любимого человека, уколов предварительно о колючее растение палец. Выступившей кровью надо измазать было ворота или входные двери любимого человека. И как только парень прикоснется к ним, то тут же и влюбится в девушку, и никто другой уже не сможет его к себе приворожить. Также 29 октября нельзя было ругаться и быть в плохом настроении. Весь сегодняшний негатив будет с каждым днем только накапливаться и в итоге перерастет в большие неприятности, которые коснутся всех сфер жизни. Также не рекомендуется 29 октября планировать важные дела и встречи, так как у этого дня очень тяжелая энергетика. Возможны сегодня и неприятные случайности, также потери, кражи и обманы. Именно в этот день ваша вторая половинка может признаться в измене, а начальство решит уволить. А бизнес-партнер решит разорвать деловые отношения, что тем самым чревато большими материальными трудностями. 29 октября нельзя было уходить с работы, даже случайно прихватив чужую вещь, например, зонтик или, как вариант, папку с документами, потому что вместе с ними можно было принести в дом и чужую беду. Если же это невозможно, например, идет дождь и предложение коллеги поделиться своим зонтом как нельзя кстати, то надо начертить карандашом на подошвах своей обуви именно крест. И этот знак поможет оградить ваш дом от чужих горестей и неприятностей, а дурная примета просто не сработает. Далее, друзья, у нас с вами лунный календарь на 29 октября. Обращаем ваше внимание, что 29 октября у нас с вами 23 и 24 лунный день. Убывающая луна в знаке зодиака Лев. Вы знаете, энергетика этих суток достаточно тяжелая и темная. С другой стороны, она будет достаточной и мощной. И существует сегодня большая вероятность, что такая энергия провоцирует человека на агрессию и насилие. В этот день легко поддаться каким-то бредовым идеям, ввязаться в какую-то авантюру. Сегодня один из дней обольщения. В этот день в человеке легко высвобождаются инстинкты захвата, неуемный аппетит и склонность к дракам. Следует сегодня подавлять боязнь и страх, а также ни в коем случае не старайтесь бездельничать. Нестабильная энергетика этого лунного дня будет появляться и во всех сферах жизни. Если не обуздать ее и не направить на полезные дела, она приведет к буйству, гневу и разрушению. Если не справитесь с этой энергетикой, то уже к середине дня 29 октября вы почувствуете себя совершенно опустошенным, да и обессиленным. Поэтому нужно быть предельно сегодня внимательными, осторожными и действовать очень осознанно. В личных делах лучше вообще никак не проявлять себя, уединиться и заняться самосовершенствованием. А вот на профессиональном поприще энергетический переизбыток этого дня можно легко обратить себе на пользу. Для этого вы можете добиваться намеченной цели любыми способами, быть напористыми и твердо отстаивать свои убеждения и принципы. Только так можно будет чего-то добиться в этот непростой день. Опасность в том, что нужно суметь сбалансировать между напористостью и наглостью. Нельзя никого выводить из себя и разжигать конфликты. Это просто окончится саморазрушением.
Двойственность этого дня проявит себя и в физическом состоянии человека, так как лунный цикл идет на спад. Луна убывает, а значит мы с вами будем чувствовать себя вялыми, слабыми, да и еще и апатичными. Нас одолевает лень, нам будет сегодня казаться, что мы ни на что не способны. Однако это можно преодолеть именно мыслями о собственном самосовершенствовании, о своем дальнейшем пути и исправлении прошлых ошибок. Все это будет только способствовать приливу новых сил. Как мы уже сказали, Луна находится у нас сегодня в знаке зодиака Лев, а в этот день у многих появляется возможность раскрыть свои творческие способности и потенциал, а также обрести силу и свободу, тепло, любовь и признание социумом. Такие дни благоприятны для хождения по прогулкам и театрам, посещения дворцов. Обращаем ваше внимание, также когда Луна в знаке зодиака Лев, то это время можно считать, наверное, одним из лучших для отдыха и различных развлечений. В такое время все дела пройдут успешно, потому что Луна в этом знаке зодиака обеспечивает усиление организаторских способностей, хорошей работы мозга и жажды действий. Огромной силой в этот день обладает лесть, что позволяет пользоваться этим себе во благо. Когда Луна в знаке зодиака Лев, то знаете, что открываются все возможности для проявления себя как личности, привлечения к себе внимания, и каждый сможет получить оценку окружающих позитивного типа, что создаст хорошее настроение. Поэтому обеспечьте себя хорошим настроением именно сегодня. Например, поставив на мелодию будильника свою запись со словами, что вы самый лучший человек и самый красивый на этом свете. Что же касательно сегодняшнего дня, то сегодня нейтральный будет день для каких-либо домашних дел и путешествий. Благоприятный для защиты вашего дома, обустройства, уборки. Также период воздержания, осторожности и аккуратности. И обретения сил и даже возможностей целительства. Это день охраны дома, в котором следует проводить уборку и окропление святой водой, очищение огнем свечи ваших порогов, окуривание помещения багульником и тмином. Далее, друзья, обращаем ваше внимание, что касательно денег, то сегодня день будет достаточно противоречивый. Сегодня можно решать только про самые простые вопросы, но не стоит принимать никаких серьезных решений, потому что это один, наверное, из самых неудачных дней для работы и бизнеса. Поэтому сегодня не предпринимайте ничего важного. Переговоры не принесут сегодня результатов, но могут принести вам дополнительные проблемы. Поэтому отложите важные переговоры на несколько дней. Именно сегодня проверка ваших планов будет идти, поэтому любые взаимные обязательства сегодня проверяются на устойчивость, стабильность, на замыслы. И сегодняшний день переосмысливаются. Будет лучше, если доведете до конца то, что начали раньше или что висело мертвым грузом. Что касательно стрижки, то, пожалуйста, не рискуйте своей внешностью и перенесите стрижку на другой подходящий день. В этот лунный день есть вероятность, что парикмахер ваш подрежет ваши жизненные силы. И сегодня прическа может получиться гораздо короче, чем вам бы хотелось, и это вас, возможно, расстроит. Но, к сожалению, не только вам не понравится ваш новый образ. Коллеги, друзья не поленятся высказать негативное мнение, что приведет и к порче отношений. А вот для обновления прически будет сегодня достаточно сделать новую укладку. Есть вероятность обнаружить что-то интересное и необычное. После эмоционального и тяжелого дня полезнее всего будет посвятить немного времени косметическим процедурам. Они пойдут на пользу и скрасят ваш вечер.
Что же касательно вашей прически, то любая завивка волос приблизит счастье и сохранит его на долгое время. В этот день, пожалуйста, будьте оригинальны и естественны, как никогда. Что же касательно шопинга, то этот лунный день неблагоприятен для покупок. В этот день происходит процесс проверки человека на духовную зрелость путем обольщения. И при необходимости можно сегодня приобрести только товары личного пользования. Это может быть косметика или даже нижнее белье. Что же касательно маникюра, то день максимально неблагоприятен для решения важных проблем и любых изменений. Вероятность того, что все пойдет наперекосяк, просто огромная. Если вы планировали обрезной маникюр на 29 октября, срочно звоните мастеру и переносите запись, потому что, обрезая ногти, вы способствуете их ослаблению и испортите только свое настроение.